Рушай ему дали. Это пепси-кола, понимаешь? Пепси-кола? Эх, ты понимаешь, да, трофейная, трофейная. Еще и трофейная, да? Еще и трофейная, польского изготовления, представляешь? Иди, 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 Хорошо, я сейчас пью. А сам-то ты откуда, орел молодой? Владикавказ, брат. Владикавказ, а почему мне написано Сургут, врут, гады. Американцам, э, вот На данный момент Сургутия. На данный момент Сургутия. А, ты представитель э, народов Северного Кавказа. Ну, я так думаю. Ну да. Кабардинец Но. или. Балкарец, да? Но. кабардино балкария да? Нет, Осетия. Осетия. Ты осетин. Да. С огромным уважением отношусь к народу Осетии. Да, это, это, тебе это. Это э, Северная Осетия Алания, да? Да, Алания, да. Понимаю, Я понимаю. Не... Дети у тебя есть, Орел? Есть, да, двое. Двое. Скажи мне, ты хотел бы служить в армии Осетии? Короче, я в армии России служу. Это мои щевны. Это мои щевны. Я приехал 4 дня тому назад. Это мои щевроны. Это у меня поел. Позывной. Я... Позовной. Ну да, да. А еще добавляешь, а, гоэ. Ну так, а почему ты не служишь в армии Осетии? Почему ты служишь в армии России? Ну, потому что я, когда срочную службу, срочную службу, когда я призвался, я же гражданин России, я как-никак. А, То есть не будет никогда армии больше Осетии, да? То есть гордый э, Нет, кавказский армия, народ остался армия, без, Осетия, без, без армии. Армия, Осетия, если, и, и, если вы для себя знаете, мы на, дво, на двое делимся. Южная Осетия да. и Северная. Да, Осетия. да. И вот где Южная Осетия есть, это независимая страна. Mm -hmm. Они тоже служат. Вот, они, вот, они, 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 кстати, тоже. Они, а, они, кстати, Я тоже. Помню. Да, помню, помню. Они, кстати, тоже служат в армии России. У них то тоже, кстати, ну своя да, армия. Ну да, ну вот, ну, ну, как бы, а как ну, тебе, как, как, как тебе гордому представителю народа Кавказа служить в армии страны колонизатора? Блядь. Вот я даже не знаю, что тебе. Ну это же стыдно. Но это же стыдно. Согласись. Ну согласись, это же стыдно. Вот, стыдно. вот мне стыдно, вот мне стыдно служить в российской армии. Давно стыдно. С тех пор, как президент нашей страны сказал, что украинцев не существует, а я-то знаю, что я есть, понимаешь? А я офицер российской армии существую, и я украинец, а он говорит, что не существует. Ну вот же ж я перед тобой. Сознательный возраст свой Я занимался Много лет занимался больной борьбой Каждый год, каждое лето ну, Я летал в Киев на сборы, Как не существует? Конечно, Духа? конечно как А президент наш сказал, что нет И я теперь сижу вот у себя тут в кабинете И теряюсь в догадках Как же ж мне быть? Президент моей страны Уважаемый во всем мире э, э, Автократичным человек э, Говорит, что не существует моего народа так он завтра скажет, что и твоего не существует. Но разве можно? Разве допустимо, согласись? Степан Андреевич, как? Степан Андреевич, подполковник Бондаренко Степан а, Андреевич, вот, под, честно, под, я подполковник честно, Бондаренко я Степан бы, Андреевич, Давид Я бы сильно бы хотел, чтобы у меня был вот, президент моего нации. Правильно! Вот, вот правильно же! Вот я бы этого хотел. И армия, чтобы своя была. Чтобы ты мог защищать момент, свой народ. Понимаешь? Если он меня в любой момент не понимает, чтобы я в любой момент, чтобы он знал, что я могу также к нему и штурмом зайти. Правильно. Правильно, Давид, правильно. И я об этом говорю. И я об этом говорю. И как вот э, после этих всех слов президента России мне ко всему этому относиться? Ну как? Мне стыдно быть офицером э, российской армии. Стыдно. Я тоже, я тоже офицерский состав я и, тоже... и в отличие от тебя, Давид, в отличие от тебя, Давид, у меня-то армия моего народа есть, а у тебя нет. Нету, нету. Надо О. делать, надо делать, хоть, Давид. Хоть пускай мне и будет стыдно, но пускай мне будет перед кем мне это стыдно. Я согласен. Согласен, Давид, согласен. Пускай каждый мужчина, если будет, если будет в той стране мужчина, который мне скажет, да тебе не стыдно, пускай будет там мужчина, перед кем я скажу, что мне стыдно. Все, понял. Ко мне вопросы есть, Давид? Никаких нет. Давай. Слава Украине. О, Боже, рабы. Ну, как так можно? Рабы. Мартін, мої вітанічка. Як писав єдину правду Ленін, підкорені народи завжди пересилають в руському питанні. Пересалюють в русському питанні. Підкорені більшими зусиллями вислужуються. Ну, це так, да. Це так. Манкурт. Але ми, спо, ми свою справу робимо, мені здається, непогано. Непогано. Тому, будь ласка, друзі мої. Звертайте увагу на реквізити допомоги нашим воякам. Де вони? Ось вони, над моєю головою. І якщо у вас щось залишиться, то і на реквізити допомоги каналу вони там, ось там, ось там, там в тому куточку.